Всем привет! Сегодня мы идем на прогулочку. Так, у меня есть, ребят, собака. Я вам не говорил, конечно, но сейчас в этом ролике хочу сказать. Я нахожусь сейчас в Чахияне в Баку. Так, окей, ладно, пока я пойду, ребят, там вот у меня есть собака. Я хочу посмотреть щенков. Зовут Рокки. Моего пса зовут Рокки. Посмотрим, что там делают эти щенки на улице. Там 12 собак. Есть история, что одна женщина их кормит. И там они все собрались. 12. Они рядом с институтом. И они там родили щенков. Там просто их там баба считается. Она каждый день их кормит. Там 12 собак держать, они под нее двери читают уже. У нее собаки домашние. Так уличные на улице живут. Так, тут смотрим щенков. Так, идем смотреть щеночку. Там щенок, он что? Вот щенок. Смотрите, вот там есть, вы увидите, там щенок. Сейчас немного давайте. Я не могу, конечно, приблизить. Потому что он... Вот щенок. Смотрите, щенок. Щенки. Видно? Видно вам? Щенки. Вы, наверное, не увидели. Потому что у меня камера вот так стоит. Сейчас покажу вам. Ой, да их там много. Они там дерутся просто. Драка. Они такие милые. Ну, знаешь, что мама надо лучше их даже руки не брать. Потому что мать вот такая. Вот что моих щенков трогаете? Вот, ребята, вот они вот. Видно вам? Вот там, видите, черное? Это они там. Так надо, чтобы мать их не видела. Блях, там мать. Чё? Я не хочу. Окей, ребят. Вот это щенки, ребят. То есть меня мать убьет, если я к ним приблизишься. Ну и короче. 12 минут. Пошли! О, ребят. Yok kaçmıram. Biraz su versin uşağına. Sen uşağına biraz su ver. Bana biraz su versin. Onlar hile böyle yürürler.